Новые окна, отделка стен и потолков, спортинвентарь, пожаропрочные двери и ремонт прилегающих к спортзалу помещений. В истории Борисовской средней школы номер 2 это первый капитальный ремонт спортзала. Реконструкция завершилась неделю назад, и теперь его не узнать. С 2001 года являемся школой здоровья. И в данном направлении работаем уже много лет. Естественно, когда стал вопрос о том, какое же образовательное учреждение нужно отремонтировать в первую очередь, мы подходили по критериям, наверное, лучше всех. Основное условие данной программы – это проведение капитального ремонта только внутри конкретно спортивного зала. Благодаря проекту «Детский спорт» в новом учебном году все учащиеся смогут заниматься здесь в комфортных условиях. А уже сейчас на школьном дворе стоят новенькие тренажеры. Школа, сэкономив на ремонте спортзала в результате торгов, получила возможность направить высвободившиеся средства на создание такой площадки. Под прицелом камер их испытал на прочность сам глава Борисовки Алексей Хуторной. Я гулял тут недалеко, и мы пришли на тренажеры. А потом на следующий день я взял брата, и мы пошли. Занимались тут, потом пошли в футбол, поиграли. Позанимались, опять поиграли. То есть вы теперь постоянно тут ходите? Да. Да. Что больше всего нравится? Мне нравится вот это. Надо заниматься спортом и ухаживать за своим здоровьем. Реконструкцию всех 15 спортзалов, намеченных на 2017, обещают завершить уже к новому учебному году. За период 2015-2016 год в рамках реализации данного проекта было отремонтировано 65 спортивных залов. Финансирование данного проекта ведется совместное, то есть чуть больше 60% денежных средств было выделено федеральным бюджетом, около 40% было выделено бюджетом Белгородской области. Мы планируем, что в рамках реализации проекта, то есть все будет по плану, и все ремонтные работы запланированы и будут закончены к 1 сентября. Дарья Яготинцева, Дмитрий Боев, Новости Мира Белогорья. Новые окна, отделка стен и потолков, спортинвентарь, пожаропрочные двери и ремонт прилегающих к спортзалу помещений. В истории Борисовской средней школы номер 2 это первый капитальный ремонт спортзала. Реконструкция завершилась неделю назад, и теперь его не узнать. С 2001 года являемся школой здоровья. И в данном направлении работаем уже много лет. Естественно, когда стал вопрос о том, какое же образовательное учреждение нужно отремонтировать в первую очередь, мы подходили по критериям, наверное, лучше всех. Основное условие данной программы – это проведение капитального ремонта только внутри конкретно спортивного зала. Благодаря проекту «Детский спорт» в новом учебном году все учащиеся смогут заниматься здесь в комфортных условиях. А уже сейчас на школьном дворе стоят новенькие тренажеры. Школа, сэкономив на ремонте спортзала в результате торгов, получила возможность направить высвободившиеся средства на создание такой площадки. Под прицелом камер их испытал на прочность сам глава Борисовки Алексей Хуторной. Я гулял тут недалеко, и мы пришли на тренажеры. А потом на следующий день я взял брата, и мы пошли. Занимались тут, потом пошли в футбол, поиграли. Позанимались, опять поиграли. То есть вы теперь постоянно тут ходите? Да. Да. Что больше всего нравится? Мне нравится вот это. Надо заниматься спортом и ухаживать за своим здоровьем. Реконструкцию всех 15 спортзалов, намеченных на 2017, обещают завершить уже к новому учебному году. За период 2015-2016 год в рамках реализации данного проекта было отремонтировано 65 спортивных залов. Финансирование данного проекта ведется совместное, то есть чуть больше 60% денежных средств было выделено федеральным бюджетом, около 40% было выделено бюджетом Белгородской области. Мы планируем, что в рамках реализации проекта, то есть все будет по плану, и все ремонтные работы запланированы и будут закончены к 1 сентября. Дарья Яготинцева, Дмитрий Боев, Новости Мира Белогорья.